Приветствую вас, дорогие друзья! С вами я, Игорь Целенчук, на канале Международного института здоровья человека. И сейчас у нас важное видео. Мы будем говорить о кашле, о бронхите, о их лечении, из-за чего они возникают и как простыми мерами, о которых вы даже не догадываетесь, мы можем избавиться от кашля. Существует вообще распространенное мнение, что ничего нет вреднее для легких наших и для бронхов, чем курение. Это абсолютная правда, курение вредно, но на самом деле существует еще два важных фактора, которые вредны не меньше, а может быть даже больше, чем курение для наших легких и бронхов. И я сейчас об этих факторах расскажу, об этом, кстати, крайне редко кто-то говорит. Первый фактор, который вредит легким не меньше, чем курение, это обезжиренная диета. Что такое обезжиренная диета? От обезжиренной диеты страдают легкие. Каким образом? Легкие – это прямой потребитель жиров. То есть для нормального функционирования наших легких нужны жиры. И вообще наши мамы и бабушки, особенно не отравленные обезжиренной диетой, хорошо знали, что, например, при бронхите, при простудах надо первым делом давать масло и что-то жирное. Допустим, в молоко кидали масло, кидали мед. Мне в детстве это давали. Я очень это не любил. У меня был кашель, я болел в детстве там, и так далее. Я очень не любил вот этот вот ужасный напиток. Вот, молоко, масло, мед. И вот это 2 раза в день, 3 раза в день, его 4 раза в день. Но почему-то он очень хорошо помогал убрать кашель. Вот, буквально очень быстро, в считанные часы. Легким нашим нужны жиры. Потому что альвеолы в наших легких, внутри альвеол наших легких, через которые всасывается кислород к нам в кровь, который основным элементом легких является. В этих альвеолах находится сурфактант, жидкость, которая на 99% состоит из жира. Вот и все. Поэтому легким нужны жиры. Если у вас проблемы с легкими, если у вас кашель, если у вас бронхит, то как минимум в день надо съедать кусочек масла, например, 20-30 граммов. Вот этот вот кусочек масла нужно съедать, например, утром. Я эти рекомендации давал в наших видео против коронавируса, пандемии коронавируса. И вот эти вот рекомендации, люди писали мне спасибо. На самом деле эта рекомендация очень сильно им помогала. Вот. Очень часто бывают люди, к нам обращаются, да, мы собираем анамнез, да, человек очень, например, обеспеченный, работающий на серьезной должности человек, например, очень худой, очень болезненный землистый цвет лица, очень сильно кашлял, да, такой ученик был, допустим, да, и очень просто определяется, что по каким-то идейным соображениям он не ел жирной пищи, и вот главное лечение, которое ему было прописано, это каждый день есть, начать сливочное масло и даже сало там и так далее. Вот какие-то жирные вещи. За 3 недели цвет лица его стал нормальным, кашлять перестал. И совершенно другой вид у него. Потому что на самом деле жиры абсолютно необходимы нашему организму, и сбалансированное питание абсолютно необходимо нашему организму. Об этом надо знать, об этом надо помнить, и это надо уважать, друзья. Второй важный фактор, из-за которого может быть кашель, второй важный фактор, и очень часто он бывает, кашель. У наших учеников особенно часто, потому что мы работаем с людьми в Международном институте здоровья человека, мы работаем с людьми старше 50 лет, старше 60 лет, старше 70 лет, старше 80 лет. Да? И бывает кашель часто. И с чем он связан? С чем он связан? Да? Допустим, один из наших учеников страдал, наверное, год страдал затяжным кашлем. Был у 6 врачей разных, и врачи никак не могли ему поставить диагноз. Никакую причину не находили. Да? Какие-то там, знаете, ставили странные совершенно диагнозы, да, вот, совершенно, да, я не буду там врачей критиковать, но действительно им как-то было сложно им поставить диагноз, да, не могли найти диагноз, поставить, не могли причину кашля найти, да, никакое лечение не помогало.
Первый вопрос, который ему задали, мы задали, да, а какие вы таблетки от давления пьете? Когда прочитали инструкцию от его таблеток от давления, прочитали, что в аннотации, прямо в инструкции, в аннотации к таблеткам от давления написано черным по белому: частый побочный эффект — это кашель. Еще раз, в таблетках написано: частый побочный эффект — это кашель. Все. Врач ему заменил таблетки на другие таблетки, у которых не было побочного эффекта кашель. У него прошел кашель. Вот и все. Все очень просто. Читайте аннотации к тем таблеткам, особенно к тем, которые вы систематически принимаете, дорогие друзья. А таблетки от давления — это такие таблетки, которые как раз надо принимать систематически, если вы их принимаете. Я, кстати, когда-то тоже принимал таблетки от давления, когда весил 130 килограммов и больше, у меня было давление страшное и так далее. Сейчас от этого я полностью всего избавился. Кстати, и от сахарного диабета тоже, который был. Вот. Какими способами вы можете узнать вот прямо сейчас, бесплатно. Я провожу мастер-класс «Как победить сахарный диабет второго типа», и на нем я все эти вещи рассказываю. В том числе, да, как избавиться от повышенного давления, от всех вот этих вещей. Оно вместе все ходит. Значит, часто людям по поводу кашля не могут поставить вообще долго диагноз. Долго диагноз поставить. И очень часто это бывает дело все в таблетках, которые вы систематически принимаете. Еще раз. Если вы кашляете на протяжении долгого времени и видимых причин не наблюдается, непонятно, да? Но при этом вы пьете какие-то таблетки от давления, проверьте обязательно инструкции своих таблеток. Если в инструкции написано кашель, возможно, что этот препарат нужно заменить на другой, такой, как нашим ученикам заменяют их врачи. Да? Вот. Если, конечно, это не из-за таблеток, от давления, например, да, то не вызвано ли это, может быть вызван кашель какими-то инфекционными причинами. И это нужно, конечно, с врачом консультироваться. Возможно, что врач назначит даже антибиотики. Вот. И это как раз именно тот случай, в котором антибиотики нужны. Но если быстро антибиотики на вас не подействовали, еще раз, если быстро, если у вас кашель, вы не принимаете таких таблеток никаких. Вот. И если быстро на вас, кашель не проходит просто так, если быстро на вас антибиотики не подействовали, то дальше лучше их не принимать. Потому что реально антибиотики, длительный прием антибиотиков снижает иммунитет, и оно тоже может бить по легким. А вот что нужно делать, вообще в большинстве случаев, это именно повышать иммунитет. Как можно повышать иммунитет? Я лично считаю, что самым таким условно безопасным, хотя тоже, вы знаете, что лекарства от яда отличаются только дозировкой. Еще раз, лекарства от яда отличаются только дозировкой. Поэтому относительно такой безопасный способ использовать для того, чтобы повышать иммунитет, это использовать алоэ. Алоэ можно применять разными способами. Можно применять в виде уколов. Уколы алоэ делаются не в ягодицу, они делаются в руку, подкожно. Вот. А если вот у вас есть алоэ, дома растет, например, в моем детстве всегда у всех росло алоэ, да? Знали, что им надо лечиться. Если растет алоэ, можно такой вот рецепт попробовать. Одну часть алоэ, несколько лепестков, да, таких зелененьких, да, измельчаем, мелко режем или мелко давим. Берем такую же часть, как алоэ, меда и такую же часть сливочного масла. И все это смешиваем в какой-то емкости. Еще раз отдавливается. А мы делаем это в блендере. Просто в блендере. И такая кашица получается. Да? И вот эту кашицу вместе с соком, да, алоэ, да, принимаем по 1-2 чайные ложки 3 раза в день во время еды. Запивать это хорошо не сладким, не горячим, просто теплым чаем. И курс лечения вот таким вот алоэ с медом, со сливочным маслом 5-7 дней. Вот. 5-7 дней это хороший способ от кашля, очень хороший способ. Но если у вас алоэ не растет, можно купить в аптеке для этого рецепта сок алоэ. Но нужно покупать чистый сок алоэ без спирта. Да? Очень важный момент. Чистый сок алоэ без спирта. Вот это нужно уточнять обязательно у фармацевта в аптеке.
Вот. Что можно, кроме алоэ еще? И взрослым, и детям при болезнях бронхов и легких очень полезно принимать настой или отвар из цветков аптечной ромашки. Еще раз, цветки аптечной ромашки. Цветки ромашки мы покупаем в аптеке. Это лекарственное растение. Ромашка очень хорошее лекарственное растение. Я чай из ромашки вообще постоянно пью. Очень полезная штука. Там есть антимикробное действие и противовоспалительное действие. И ромашку полезно принимать при болезнях легких. Кстати, еще ромашка помогает лечить больной желудок при гастрите и при язве. Можно пить настой или отвар цветков ромашки. У меня с желудком все в порядке, вроде бы гастрита нет, язвы тоже, но я пью отвар цветков ромашки и себя замечательно чувствую. Вот 3 раза в день можете его пить на протяжении 2-3 недель, и этим же отваром или настоем можно полоскать горло при ангине, допустим, и при простуде. Еще одно полезное, вообще супер полезное растение, лекарственное для лечения бронхита и кашля, это корень солодки. В аптеках, например, можно купить уже готовый сироп солодки, а можно купить измельченные корни, из которых делают отвар или настой. И препараты из корня солодки повышают иммунитет, снимают воспаление бронхов и легких, и они облегчают, чтобы мокрота выходила из наших легких и бронхов отходила. Да? И эти же препараты, они помогают лечить желудок при гастрите и при язве. Да? Но нужно понимать, что препараты с корня солодки нельзя принимать долго. Максимум 2 недели это самый, а лучше меньше, 10 дней там, и так далее. У солодки довольно много противопоказаний, и нужно эти все противопоказания прочитать инструкции. Да? Но если вам не подходят почему-то препараты из корня солодки или ромашка не подходит, следующее лекарственное растение, которое хорошо помогает при бронхите и при кашле, это сосновые почки. Сосновые почки. Покупать их надо в аптеке. Из них делается отвар или настой. И их полезно принимать при болезнях легких и бронхов, например, 3-4 недели. От 3 до 4 недель. Хорошо принимать. И кроме вот этих вот препаратов, и взрослым, и детям можно полоскать горло настойкой эвкалипта. Тоже это хорошее средство. В том случае, конечно, если у вас нет аллергии на эвкалипт, потому что на эвкалипт часто бывает аллергия. Настойка эвкалипта покупается в аптеке. В аптеке покупается. Берем 10-15 капель этой настойки на стакан теплой воды. И вот этим вот раствором полощем горло 3-4 раза в день на протяжении 1-2 недель. Вот перед полосканием лучше подготовиться. Да? Вот. Напрячь горло вот так вот. И потом полоскать горло настойкой эвкалипта, чтобы не было рвотного рефлекса. Да? Чтобы не было рвотного рефлекса. Очень важный момент, что когда вообще мы лечим кашель, не забывайте пить побольше теплой жидкости. Особенно это полезно при бронхите и при простудах. Клюквенный морс без сахара, отвар брусничного листа – это очень-очень-очень полезные вещи. У нас есть множество полезных видео на нашем канале Международного института здоровья человека, несколько сотен. Наш канал больше 7 лет работает. Подписывайтесь на наш канал, чтобы первыми получать ценные и полезные видео, которые каждую неделю новые выходят. Напишите вопросы, какие у вас возникли по поводу этого видео. Мы стараемся на самые важные вопросы отвечать, в том числе и в видео ответах. Мы на них отвечаем. Поделитесь этим видео со своими друзьями, чтобы они тоже смогли узнать об этих важных вещах. Есть множество, конечно, рецептов, в том числе и в интернете, для лечения кашля и бронхита. Но я здесь, вот в нашем видео, привел только те, которые я считаю самыми эффективными рецептами для лечения кашля. Я считаю, что, воспользовавшись этим, здоровье вам прибавится, и вы будете знать, как бороться с кашлем самым эффективным способом. С вами был я, Игорь Целенчук, президент Международного института здоровья человека. Желаю вам счастья, здоровья, радости, всего-всего самого лучшего. Пока.